ты там, собака? Давай улетим отсюда. Скоро ночь, поэтому не. Сейчас. Ну, пожалуйста, браток. У меня тревога от этих собак. Ладно, убедил. Идем. Но я же летать не умею. Нам не будешь сидеть. Да блин, где же эти попуги? Браток, они в другое место. Улетели. Черт, и где теперь? Искать их? Не знаю, а сзади тебя попуг. Хихи. Ну и где мы? Не знаю, в каком-то городе. Нет, браток. Фух, будь аккуратнее. Ну ок. Ай блин, Ямае, что я тут делаю? Больного-то как-то. Заскамил мамонта.